Жила-была семья, и была у них дочка Аленка. Прикатила к ним принцесса, звать Деликатеса. Обхождение нежного, зарубежного. Принесли ей соль да калач, не желает хоть плачь. Жестко, говорит, да грубо, поломаешь зубы. Накачали электроперину, все ей жестко. Лежу, мол, как на досках. А Аленка и говорит: вот тебе, принцесса, бисквит. Он мягкий, да нежный, как раз для тебя, зарубежный. Данкошон. С Аленкой все сладко да гладко.